Как часто мы говорим ребенку: ты будешь кушать? Сначала поешь, а потом мультики. Во что ты будешь играть? В конструктор или в мяч? Пойдем сначала в магазин, а потом на площадку. Такие обычные слова. Но что делать, если ребенок не слышит или не понимает вас? Как с ним договариваться? Нулевые книги – это уникальная серия книг о ребенке про ребенка с использованием символов, которые дополняют речь и делают ее понятной. Вклеивая фотографии ребенка к подписям, вы создаете уникальную книгу для главного героя – вашего малыша. Читайте ее вместе, обсуждайте. Так ребенок узнает про себя и свой мир. Мир семьи, игрушек, как устроен его день и жизнь вокруг дома. В книге есть приложения с символами, которые можно использовать для общения с ребенком. Понятные книжки. Читайте, играйте, общайтесь.